Смотрю, Бекки, красивая и яркая, от цвета белого до красного бордового. Природа-мать нас балует подарками. Посмотришь, счастье, вот оно, готовое. А имя чудное такое получило от шведского ботаника Линнея. В честь Рубика, известного светила. Ну вот разговорился я, старею. Любуйтесь лучше на такое чудо и молча наслаждайтесь, вспомнив лето Рубеки и моей. Она повсюду, как солнечного лучика. Приветы.